Итак, теплый июльский вечерок продолжается, а мы продолжаем изучать основной закон Украины, а именно Конституцию Украины. И дошли мы до статьи номер 43. Что в ней написано? Читаем и обсуждаем вместе с вами. Комментируйте, пожалуйста, активнее и ставьте лайки, кому нравится и кто согласен с этой статьей. Что же в ней написано? Статья 43. Кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею. Яку він вильно обирає або на яку, яку вильно погоджуется. Ну, полностью логичный э, абзац. Да? Каждый имеет право пойти заработать себе на пропитание. Ну или на какие-то роскоши, если, если это, как говорится, если это у вас получается. А если не получается, ну, в основном заработать можно только на жизнь. Ну, плюс-минус обеспеченную или не обеспеченную. Це вже такий риторический питання. Следующий абзац: Держава створює умови для повного здійснення громадянами права на працю, гарантує рівні можливості у виборі професії та роду трудової діяльності. Реалізовує програми професійно-технічного навчання, підготовки і перепідготовки кадрів відповідно до суспільних потреб. Ну, на що тут створює умови для повного здійснення громадянами права на працю? Ну, такое, знаете, сомнительное э, утверждение в нынешнее время. Теоретически, конечно, возможно. Гарантуй Ривней рев можливости в выборе профессии. Ну, понятно, что вы можете пойти выбрать любую профессию се себе, но не факт, что вас туда возьмут обучиться, да, если у вас нет э, мзды, да, какой-то, кому-то не, не подмажете ручку, да, не подмахнете. И если еще вас туда возьмут, потому что бывает, ну, большая конкуренция на какую-то специальность, да, в учебных заведениях, особенно если населенные пункты много, многолюдные. Ну, а так вот, реализовывая программы профессионально-техничного навчания, ну, в данное время я слышу только, что ПТУ, да, училища, в которых вот именно делают это профессионально-техничное навчание, да, они закрываются, и причем пачками. Поэтому ну, статья Конституции как-то уже не сильно и актуальна. Да? Ну, следующий абзац. Выкористание примысовой працы забороняется. Нормально. Ну, никто не может вас заставить работать без вашего согласия. Да? Не вважается промысловой працы військова або альтернатива на військова служба. Ну, праця и служба это же две разные вещи. А також робота чи служба, яка виконується особою за вироком чи іншим рішенням суду, або відповідно до законів про воєнний і про надзвичайний стан. Коротше говоря, якщо ви там по рішенню суда вас заставять замітати вулиці, то вам придется это делать. Ось от так. Наступний от. абзац. Кожен має право на належні, безпечні, і здорові умови праці, на заробітну плату, не нижчу від визначеної законом. Ну, на государственных предприятиях, которых уже, наверное, если остались, то единицы. Может так оно и есть, но я в этом сильно сомневаюсь, что там належно заработано на праца. И ну, условия труда, техника безопасности ну, зачастую нарушается. Хотя многие предприятия за этим ведут контроль, это без сомнения. Поэтому ну, 50 на 50 выполнение этой статьи. в, этого абзацу, в этой статье. Так, следующий абзац, такой коротенький: Використання праці жінок і, неповлі... і неповнолітніх на небезпечних для їхнього здоров'я роботах забороняється. Нормально. З этим никто даже не спорит. Громадянам гарантується захист від незаконного звільнення. О, Якщо вас незаконно звільняють, то ви можете, согласно 43-й статье Конституции пожаловаться, да? потому что держава. гарантуя захист видны законного звильнения. Ну знаете, а во многих местах вас даже неофициально берут то и на работу. Поэтому старайтесь устраиваться официально. Да ну тогда держава может вас и захистить. А если вы работаете неофициально, то вряд ли вы не докажете вообще ничего. Ну и последний абзац право на свое частное одержание виногороды и за працу захищается законом. А кто решает вот свои частные держания за працу, Кто вообще решает награждать или не награждать? Ну такое. Может где-то конечно и решают это, но прям чтобы законом захищалось. Ну всякое бывает. В общем, кому нравится, и кто согласен с тем, что я комментирую, ставьте лайки. Кому не нравится, пишите комментарии и ваши версии высказывайте. Я читаю комментарии довольно часто, да, и, конечно же, отмечаю их лайками и сердечками. Подписывайтесь на канал.